Здесь. Попробую протянуть вам ветку. Но вам придется очень быстро пробежать по ней, пока она не загорелась. Хорошо, мы поняли. Помоги мне протолкнуть ее в огонь. Галек, отойди в сторонку. Дай же им пройти. Жаль, что тут нет ежевики, чтобы присмотреть за вами. Что ты сделал с нашим отцом? Зачем мне тратить время на ежевику? Когда же наконец закончится ваша глупая вражда? Сколько лун прошло, а ты все никак не умешься. Смирись уже, что я выбрала его, а не тебя. У меня нет на него времени. Разве я виноват, что он влюбился в неверную лживую кошку? Что-то не очень похоже. Ты сейчас, наверное, думаешь, что я не могу простить его за то, что он отнял тебя от меня. Но ты ошибаешься, как и все остальные коты. Я вожду с тобой, белка. Ты мой враг. Но это было так давно. Уголек, я даже не подозревала, что ты до сих пор расстраиваешься. Ты думаешь, я расстроен? Нет, я не расстроен. Ты не знаешь, какая боль терзает меня. Это похоже на глубокую рану. Ты еще не поняла, кто заманил гнездёвка в лисью ловушку? Это сделал я. Я хотел, чтобы он умер, белка. Я хотел отнять у тебя отца, чтобы ты познала боль потери. Он пытался убить огнезвезда? Он с ума сошел! Я сражусь с ним сейчас же. Не надо! Он просто возьмет и бросит тебя в огонь. В прошлый раз ежевика спас огнезвезда. Но теперь его нет, зато котята есть. Довольно, Уголек. Ты сам сказал, что враждуешь только со мною. Эти молодые коты не сделали тебе ничего плохого. Ты не поняла? Я хотел заставить тебя страдать, точно так же страдать, как я. Что бы я ни сделал, это не искупить мои муки. Но котята только их смерть заставит почувствовать ту боль. Можешь убить их. Мне все равно. Если ты хотел причинить мне боль, то мог бы придумать что-нибудь получше. Потому что это не мои котята. Да ты врешь. Нет, не лгу. Ты видел, как я рожала их? Видел, как я выхаживала их? Разве я была с ними до момента их посвящения? Нет, я всех одурачила, даже ежевику. Они не мои котята. И никто об этом не знает? Нет, они слепы, как и ты. И ты думаешь, что грозовые коты позволят тебе остаться, когда узнают, что ты лгунья, ты лгла предводителю ежевики и своей сестре? Ты расскажешь им? Ты думала, что я не расскажу? Я все-таки заставлю страдать тебя, белка. Живика отвернется от тебя. Ты потеряешь все, что ты любишь. Ты и правда очень глупа, если надеешься, что я сохраню твою тайну. А эти коты, чьи бы они ни были, я сохраню им жизнь. Но ты, белка, твои страдания только начинаются. Воробей там ветку. Белка, это ведь ложь, так ведь? Мы же твои родные дети. Простите меня, я давно должна была открыть вам правду. Что ты имеешь в виду? Скажи прямо сейчас. Мы думали, так будет лучше для всех. Кто мы? Ежевика в курсе? Он никогда в жизни не солгал вам ни словом. Он ничего не знает. Ты заставил ему поверить то, что мы его дети. Ты ему врала! Но если вы не настоящие родители, то как то наши... Я не могу вам сказать. Ты просто не хочешь. Простите меня,
Я знаю, вы имеете право меня осуждать. Но знаете, я не могла бы полюбить вас больше, если бы вы были моими детьми. Я так горжусь вами. Убирайся! Оставь нас в покое! Ты не имеешь никакого права гордиться нами и вообще чувствовать к нам хоть что-то! Ты нам больше не мать, а враг, как сказал Уголек. Пожалуйста. Просто уходи. You gave me a shoulder when I